Всем привет! Кубик с вами. Сегодня мы отправляемся в зоопарк дикой природы Сиднея. Погнали! Как обычно, мрак наводит, чтобы атмосферу создать. Игуана. Точно змея. В Новой Зеландии таких не найдешь. Бабочки летают. Такие здоровые. А тут лягушки сидят. Прям жаба зелененькая. Вот тут вроде как тасманский дьявол. Спрятался и не хочет вылазить. Вышел на улицу. Зеленая птичка, ты кто? Какой-то зеленый голубь. Ничего себе, что это за птица? Вылазит. Попугайчики. Что только строят. Будет крутой бассейн для крокодила. Спасибо, что посмотрели. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь с друзьями и до новых встреч. Пока! Здесь предоставляется уникальная возможность посмотреть, как работают строители.